Добрый вечер, девочки. Села, сижу вот минуточку прямо. Ой, девчонки, ну я не знаю. Слушайте, у нас прямо проблема. Я храплю. Михалыч храпит. И лакусточка моя поэтому не может спать полноценно. И я прям не знаю, что делать, девочки. Эта проблема решается очень просто. Все расселяемся по комнатам. Тебя селим на балкон, матрас выносим. Я в этой комнате, Лёва в той комнате. И все. А почему я на матрасе? Ну давай я буду на матрасе. Я же спал в Краснодаре всю зиму. У меня там специальная кровать была. И нормально все. А почему ты спал отдельно на матрасе всю Потому что зиму? ты храпишь. А потом ты ушла в другую соседнюю напротив квартиру. И все, и храп пропал. Я стал нормально спать. Михалыч стал высыпаться. Да, вот такие Девочки, дела. что делать? Оказывается, вся... Или снимай себе отдельный номер. Все. Все проблемы легко решаются. Всех по комнаткам разделить. Всех. У каждого была своя голубятня. Своя голубятня? Да? Ну, похоже, я устрою тебе голубятню. Михалыч, Да. ну ты же говоришь, что ты это... Я В Анапе, в Акапулько, на лежаках спал. Может быть, Отлично. здесь? Запросто, что? Вон там матрасы не забирают, не убирают. Вот ведь проблема. Месяц прожили, проблема у нас стала. Скажу, чтобы матрас не убирала. А, люди? Да, у меня тут уже... Чтобы Люда не убирала. Да. Там Люда улыбается, уже ходит. Уже Люда ему тут улыбается. Все. Оставайся, давай 500 евро. Она отрабатывает, ты отрабатываешь. Все были вместе отрабатывать. С Людочкой. Девочки везде находит подружек себе. А я думаю, что нет, она вот стала видишь, наряды менять. Уже магазин закроется. Боря работает только сезон. Я куда буду бегать за пивом-то? Люда купит тебе. Сбегает. Люда сама отсюда, по-моему, слиняет. Да? Че, ну, конечно. Ты брашку будешь ставить? Какая брашка, ты че? А, мы что-то на ягоды, малину собирать идти. Иди малину собирай сегодня. Он... Ягода малина нас к себе манила. Ягода малина гости звала. Нормально? Да хватит, Михалыч, тут артист. Ах ты, мама моя, Вообще. отпусти ты меня погулять. Ночью звезды горят, ночью ласки дают. Девочки, отгадайте, сколько он Ночью- пива выпил сегодня. Да я чуть-чуть. Отгадайте, девочки. Кто отгадает, Все о любви тому автограф говорят. Михалыча. Придурок. Девочки, он же тут из тонок присмотрел. Маму с дочкой. Чё? Дочка балерина молодая. А мама... Саша же не позвал меня. Михалыч вообще ходит, высматривает тут. Это не Михалыча. Ходячий анекдот. И не более. Ходячие анекдоты, не более. Ну что с храпом-то делать с моим, я не знаю. Что с моим храпом? Только на балкон. Только Хорошо так, девочки, вообще. Как я соскучилась по балкону. Но у меня, как всегда, все завешено везде. Видите? Целая куча. Не, ну сколько у тебя банок-то? Ты брякаешь и брякаешь уже. Уже морда, блин, как у крокодила. И все брякаешь и брякаешь. Я больше не буду тебе карточку давать. Оборзевший. Ну, и в Болгарию привезли, пиво пьет, блин, живет в свое удовольствие. Еще и мой храп не хочет слушать. Откуда я знаю, почему я храплю? А храпят это у кого сердце больное. Сначала нервы мотаете, а потом недовольный храпом. А сам-то как храпит, это у него тоже тогда сердце больное. У Михалыча у тебя тоже сердце тогда больное. Он полночи храпит, это ужас. В общем, вот такие дела, девочки. Как бороться с храпом? Не знаю. У меня вообще все храпели. Папа храпел в семье. Мама храпела, бабушка храпела. Причем сильно, как трактор. Как трактор. А! Вообще дурдом. А вообще, конечно, храп выматывает. Если сильно так вот храпеть, это полночи не уснуть, потом уснешь, потом опять проснешься.
беруши. С берушами Лёва попробовал эти, ну, беруши для плавания, которые в уши вставляет. Вроде сначала ничего, но все равно к ним же привыкнуть надо. Я говорю, а как раньше в отелях мы с тобой спали? 2 кровати, там же все рядом. Он говорит, я раньше выматывался в аквапарках везде. И мне не до этого было. Я просто падал, как подкошенный. И все. А тут... Ну ладно, у кого есть разные комнаты, все разбежались и все по разным комнатам. А если в одной комнате, это же не высыпаешься, это же нервы, это вообще я не представляю. Он сегодня вчера уснул, полночи храпел в зале, а все равно слышно, я не могла долго уснуть. Потом немцы тут, ребята, поют все время. Слышите, дискотеки вон идут. В общем, вот такие дела, девочки.